Как вас зовут? Представьтесь. Марина. Очень приятно. Вы откуда, Марина? Я сама из Волгоградской области. Живу глубоко-глубоко в деревне. Вот, но здесь, в Москве, работаю. Все понятно. В компании давно-давно продукты потребляете? В компании я с мая месяца употребляю, сама кушаю с мая месяца. И где-то с июня месяца у меня уже кушает мама, мой муж. Результат можно? Результат можно. Значит, муж у меня перестал храпеть. Это просто реально подвиг. Мама тоже перестала немножко храпеть. У мамы, у моей страшный диагноз, у нее стентирование сердца стоит. И она после инфаркта. Она похвалилась мне вот месяца 3 назад, что у нее, оказывается, был еще диагноз выпадения матки. И она боялась нам говорить об этом. Потому что боялась, что на операцию потащим. И когда она стала есть Ангио Лайф, то у нее это само ушло в течение 2 месяцев. Здорово. Еще результаты? Есть еще результаты. Есть, значит, у меня сам по себе мой тазобедренный сустав мучил меня, я уже ходить не могла, я ходила, хромала все время. Через 3 месяца после того, как я стала есть гели и артропласт особенно, я стала бегать, ходить, и я все замечательно. Я вас поздравляю. И минус 7 килограмм. О, поздравляю. Спасибо огромное. Спасибо вам.